всякого детства есть дружба с мечами. Мечи, как и дети, пускаются вскачь. Как солнце нас греет своими лучами, так радость приносит нам дружеский мяч. Счастливое детство, сияющий праздник, веселой игрой увлеклись мечи. Появился меж ними проказник. Он друга обидел, он всех огорчил. Возможно, он друга обидел невольно, себя показать перед всеми спеша. И стало обидчику стыдно и больно. Похоже, и в нем пробудилась душа. Солнце опять засверкало лучами, легко и привольно весенней порой. У всякого детства есть дружба с мечами, что радует сердце веселой игрой.